Я заканчиваю праздничную часть, я, я понимаю. Дмитрия, зовут меня. Ващий, я Дмитрий, фамилия Майч людей, Я возглавляю всю украинскую сеть людей, которые живут уже с Люди, которые уже это с поставили. И я сегодня вспомнил, что в следующем году уже будет 20 лет, как я живу с этим заболеванием. У меня нет признаков этой болезни. У нашей организации очень простая ценность. Мы живем и работаем ради того, чтобы жизнь сохранять чтобы все еще позитивные люди в этой стране и лечились, и жили дальше, рождали здоровых детей и какие была бы бы То Но сегодня такой уникальный на самом деле день, в котором очень простые технологии наполнены большим смыслом. Я больше чем уверен, что вы все либо любите сейчас, либо любили кого-то, либо сто процентов будете кого-то любить. В момент вашей влюбленности для вас тот человек, которого вы любите, вы мечтаете, чтобы он всегда был в безопасности чтобы с ним не любил, ничего не произошло, чтобы он был здоров, счастлив, чтобы у него было хорошо. Родители так мечтают о своих детях, дети своих родителей, но это самое ценное, что у вас есть. Бывают вещи, о которых мечтать не надо. Их надо просто брать и приобретать. Чтобы ваши любимые были безопасности, надо просто купить презервативы и все. Завтра вы все будете дарить подарки тем, кого вы любите. Положите маленький презерватив как символ безопасности ваших отношений. Это простая очень вещь. Но с очень большим смыслом. Это не вопрос недоверия. Это вопрос, что вы цените этого человека и любите. И это, по сути, стоит копейки. Большие отношения стоят из маленьких вещей. Я желаю, чтобы вы и те, кого вы любите, и вы, как любимые, всегда были в безопасности. И никогда в своей жизни не узнали такой диагноз – вирус иммунодефицита.